Тихо, тихо, тихо. Ну при чем ну, тут по, это? По мы по, вам сейчас, по, сейчас Вера Ивановна Вера закончит. Вера могу пасть, разбить голову, отвечает техникум. Можно, потом там плиты. Чтобы... Я сказала то, что мы сделали. Призвали. Если что-то не так, пожалуйста, ваше предложение будем находить оптимальный вариант. Потому что не надо техникум. Если это против меня, все настроено, я риванович сделал, или вы. Я не напрашивалась, не хотела, я говорю сейчас при всех, я напишу заявление, я уйду с депутатства, с этого участка. У вас есть человек, который ходит, собирает подписи и льет грязь, и я это уже не боюсь говорить. Нет, Игорь Иванович... Подождите, дайте, дайте я... Я свое я сказала, вижу, говорите, я говорите я мэру устал. города, все да, остальное. Меня... Подождите, я на железную, где у вас курилка. Він лізе на цю кришу, виходить, вам скоро жалко, що його тут немає. А я виглядала з окна, я кушать І де твоя мачука, приведи мені сюди. Отакі матюки в куча. Я і зараз розкажу. Матюк за матюком хватає цю бутилку з водою і кидає по моєї дитині. Із-за того, що вона залізла на железну кришу. Так Можно? що, ну вийде мою дитину. Ну, хай уп'є мою дитину. Можно? Я жалко, що немає цього мучі. Не Можна вам ними. Я у меня огромная Я, просьба, так, просьба, не Тихо, давайте не, не будем давайте. скандал. У меня огромная просьба. Ну, Я по, понимаю, понятно, да, есть. Залезу, вы руку. можете успокоиться, в конце концов. Мы же так друг друга просто не услышим. Я приехал специально посмотреть воочию, что происходит, какая есть проблема. Так? Значит, касательно того, что технику это одно из лучших учебных заведений, это факт. И никто не против? Никто, никто, никто не против. Касательно, что есть проблемы и с одной, и с другой стороны, тоже факт очевидный. Э, ну, естественно, если сравнить даже территорию, одну территорию, другую, к к сожалению, городскую, ну, есть очень э, разительная разница. Так. Э, посему, давайте, давайте поступим таким образом. Э, у меня есть своя точка зрения. Э, детворы тут много. Очень много. Дом, очень к сожалению... Ну, выглядит самым самым ужасным образом, скажем, честно. Значит, я возьму все вопросы по второму А, два да? под контроль 2. и мы, мы проведем. И можно пожелать. Проведем, ну давайте пройдем как бы такую целую серию консультаций и переговоров с нашими службами соответствующими. Меня беспокоит еще очень серьезный факт. Ваш дом должен почти 700 тысяч за коммунальные услуги. Я хотел бы это открыто и четко вам сказать. Если будет ситуация не выравниваться, ну, во-первых, мы традиционно будем принимать очень серьезные меры к неплательщикам. Принимайте. Если я получу, то... Да. Выселяйте тех, кто не платит. Да, ну, естественно, наверное, и здесь и нет. Да? Касательно того, что детворы много, и здесь, по сути, нету придомовой территории,

это, здесь это, не устраивалась курилка. Единственная проблема, Вера Чтобы здесь не устраивалась курилка. Единственная проблема, Ивановна, это Единственная это проблема которая волнует жильцов, не проблемы техникума. техникум хороший, никто не, не оспаривает. Но проблема в том, что здесь есть курилка. Если убрать эти отличные урны, которые здесь установлены, пепельницы, да, убрать эти ворота, и здесь никто не будет выходить с техникума курить. проблема проблемы не будет. Подождите минуточку. А, ворота, ворота, здесь сделаны для удобства прохода студентов прямо по прямой в технике. Вообще были, же, подождите прохода в техникум. Если этих ворот не будет, и не будет вход здесь, проблема будет сама собой ликвидирована. А если сами мамы сидят с маленькими детками Маленькие в коляске? Ну, если... Это Можно совсем пить? другое дело. Но Можно если пить? студенты наплюют, на приютах, там болот, а Просто Давайте болото. Так, студенты наши, вы наши, ваши дети наши. Это все наши. Техникум наш. Мы сейчас начнем, кому каких детей воспитываем. Мы воспитали детей всех в нашем городе. Каких воспитали, таких и воспитали. Давайте так, мы сейчас пройдем комиссионно. У кого еще есть вопросы? Ну, еще... Ничего... Пожалуйста. Да. Вот в том году у меня третий этаж, между мной комнату, между балконом и комнатой риснула стена. Скажите, пожалуйста, кто ее должен заделывать? И там у нас с пятого этажа до самого третьего этажа. Первый подъезд, третий этаж Ну там с третьего, по, по... третьего. с пятого по третьего идет трещина. И за санстанцию У нас и... мы уже полтора месяца Боремся Скажите, с клопами В санстанцию ходила, да, сказали Собирайте и... деньги, заплатите, ну, мы потратим. Давайте еще раз да, с... С... Пойду, с... По кусам, ну, не... Скажите пожалуйста, девчата ну, там... Покажи, Покажи, дети да, Не ну, только вот. он, у нас весь первый этаж покусан. я полтора месяца хожу Мне туда вот так за дверь, соберите деньги и потравим. И все. Кому я тогда плачу, что у меня долгов нет? У нас первый этаж ни у кого долгов Дети, нет. Вы можете понять о том, что мы только если друг друга услышим, мы друг друга, потом тогда мы можем спокойно заниматься делом. Ну что это за такое показательное выступление, елки Нет, нет, не ну давайте так, мы собрались для того, чтобы о чем-то поговорить или просто друг другу продемонстрировать фею. Давайте сделаем так, еще раз. Из присутствующих из дома, у кого приватизировано жилье. Нет, нет, Коммунальная собственность. нет, да, не это дом. Это коммунальный По депутатскому запросу было провести вопрос, а? Денький, инвентаризация жилищного, да. да. И потом Тогда будет закон, только... который нам позволит да. это сделать. Уже нет, есть постанова Кабмина уже есть. есть, есть, методика, есть. есть. И инвентаризация жилого фонда был а, такой разбор. Или не наш сейчас... приватизирование я подала. Нет нет нет, нет. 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 Там тоже не, не, не дают. Нет. Это, у у нас, это, не Депут... нет, это нет, мой депутатский есть запрос на уровне. Я подала и сейчас решается. Инвентаризация всего жилого фонда. А как оно будет приватизировать? Жилое помещение или же коридоры длинные, там и школы. Приватизация. Вся методика была. -а и места общего пользования другое имущество. Не а только квартира, которая находится Конечно. за бы вот вы... В этом есть определенная проблема. Сегодня мы начали в прошлом году эту работу. Мы по общежитиям сейчас разрабатываем паспорта технические, по БТИ, делаем обмеры общежития. Когда будет выполнено... Ведем. Да, да, Второй год вот мы ведем. Это же был депутатский запрос. Э, и так, и так, когда так. эта работа будет закончена, тогда мы должны будем определить с вами... Э, да. То есть мы сможем распределить с вами места общего пользования в зависимости от занимаемой площади каждого жителя э, комнаты. То есть да. эта процедура в ближайшее да, время прояснится, да, да? да? Давайте да. мы посмотрим, я хочу посмотреть. Теперь, э, э, я извиняюсь, да. теперь что касается взаимоотношений. Ваш дом никто не перенесет от техникума. И техникум никто не уберет с этой территории. Так вот, милые мои, слушайте, что я вам скажу. Не надо искать посредников, кого-то крайнего. Вот есть директор Вера Ивановна, плюс она еще и депутат. Плюс она еще и депутат. И у вас есть активные барышни, которые могут управлять и своими соседями, и своими жильцами. Создайте совместный какой-то комитет, учитывая, что здесь находится, прозывает студенты. я вместе... осторожно с ребенком с третьего этажа. Господь. И вместе решайте эти проблемы. Вместе решайте. Если вы будете стоять одни Больше, по ту сторону дороги на бордюре, а другие по эту, вы не решите эту проблему. И вечно будете искать посредника. Кто должен приехать к вам и решить эти проблемы? Время другое. Либо. Если сейчас мы не поймем, что мы только сообща можем решать вопросы и вытягивать и город, и дома, и все остальные проблемы сообща, мы ничего не сделаем. Хорошо, давайте Теперь Так вот давайте. Мы Вера Ивановна, Иван, вы не против? Говорите, ну вот в школах есть батьковские комитеты. Вот давайте витой. определимся, создадите комитет и сообща будете решать. Я вижу, что техникум не отказывается, помогает же вам. И многие из вас это не отрицают. Давайте. Что касается насекомых и прочего. Ну, ребята, ну, хлопы Марса не падают. С понедельника Понятно. мы сделаем дератизацию и Игорь точку зрения. Поскольку дом это коммунальная собственность и территориальная ну, собственность территориальной громада, то за состоянием дома должен нести ответственность, за состояние дома должен нести ответственность собственник. Сколько лет этот дом находится в коммунальной собственности, и собственник ничего не сделал, чтобы дом привести в нормальное состояние. Есть люди, которые платят за содержание дома, но им почему-то не оказываются нормальные условия. Вот если пройдете по подъезду, вы увидите, в каком состоянии. В подвале, в подвале вода Значит, если дерево. люди платят то на... Александр Ленович, если люди платят то на оплаченные средства должны выполняться работы а если как бы получаются деньги, а работа не выполняется то естественно у жильцов Есть. законные претензии да. так вот я отвечу вам и уважаемым жителям дома от вашего дома поступило мне в свое время заявление вы нам сначала сделайте а потом мы будем вам платить. Я взял это место, что мы же бесплатно 8 месяцев содержит вас дом. Что бесплатно, каким почти образом? полтора сезона. Я вам скажу, 652 ну, тысячи 650 образом содержим вас, 650 ну, лет тысячи за можно. Э, Из них по кварплате 101 тысяча. 101 тысяча. 101 ну, тысяча. Ну, так сколько все должен бесплатно? До делать них. работы, них, что если выполняется. Нету ничего so Для того, чтобы что-то сделать, необходимо иметь средства. я посмотрю на подвод. Вы бы ли, что вы там А что мы будем им делать? Скажите, пожалуйста. А мы что я сделать? Они у нас тут не курят, они пьют, они Каждая сессия. Мы просто тишины, у нас маленькие дети. Они матки, каждый день матуй. Мы сюда приходили к вам, я к вам не попала. Вы были заняты, вам нас женил Я говорила, что у нас туалет. Помогите, чтобы хоть в туалет здесь не ходили. Хорошо, давайте будем ловить. Я говорю, давайте ловить. Каждый день. Я же не могу три мужика притянуть к вам туда в училище. Кто за мной пойдет? Я таких вопросов открыли своими вопросами. Я не раз ходила, меня принимал сам. Нет, сейчас она открывает, уже дежурная открывает. Да, да, давайте посмотрим. Хорошо. Да, хорошо. хорошо. Да, не могу, могу. Мы не можем сюда студентов отпускать. Это пожарный. Разве что стройматериалы провести. А это вход в общежитие у нас? Нет, это пожарный выход. У нас выход на ту сторону. Вот посмотрите. Это а, вот. Нет, там а это пожарный. Сюда никто не ходит. Это а мы только можем отсюда стройматериалы занести, если надо. А Так он закрытый. А тут и у нас вот вы да. я, ничего не вижу страшного, что и туда будут ходить. Вот это... Ну Коша на них Ходили, знаете, где душа налогова была? 4 -й, 5 -й этаж, 21-й общежитие. И уже прошлым решением сессии, аж того созрела, было передать 4 -й, 5 -й, а мы бы могли это отдать. Но! Но когда и Завочани Сан Саныч, тогда директором что еще был, мы вместе пошли, а что Сан Саныч... лет назад. Нет. Нет, это был 2006 год. Сан -Саныч, директором когда был? Да, 2006 да? 2006 год. да, шестой год. Шестой год. Да. и мы как раз, вот это и стал вопрос был, то, чтобы, да уже, да уже после этого. Сан Саныч был же после шестого года, по-моему. В седьмом году, году по-моему, да? Также да? он И мы вместе пошли, Ашот, Литвинов и Сан Саныч посмотреть. Они говорят, мы даем, дадим деньги, поможем, и ну, вы нам дадите мы для наших заводчан. Дадим. Но когда стал вопрос, денег этого не стало. И четвертый, пятый, отдельный выход, где была налогова, был оптимальный вариант. Честное слово, поверьте, мы бы его сделали. Но когда мы туда поднялись, Естественно, то, что там уже было все развалено, разрушено, растрощено. Ни батареи, нигде ничего. И потом денег э, харьковский директор, я же не самостоятельно, он не дал. А это все мы создали. Кто с нами вместе был, и сами жильцы подтвердят, что тут полуподвально помещение. Так а насчет курилок, насчет детской площадки? Вы, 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 вы вопрос, мы вопрос, не знаем. О это же территория, этого. там же на чертежах видно, что территория проходит. Позанимаемся, посмотрим. Но там уже сделан гранатсевр. Мы уже насыпали, мы три машины туда купили, гранат сева засыпали. Не для курилки, а для того, что там дети в грязи копались. Все время. Но там хоккейная площадочка. Почему песочницу там никак поставить? Потому что там ворота. Мы же не тронули. Мы, наоборот, их под, подварили, подремонтировали. В чем только наша эта вина. И вот даю с ними время там заварю, они же не против.